Здравствуйте, я Виталий Дудукалов, и вы смотрите программу 180 градусов. Наша героиня Наташа Кушнерюк мечтала стать знаменитым стилистом парикмахером, но буквально похоронила свою мечту на Ялтинском кладбище. Смогла ли она воскресить свои надежды? Об этом смотрите в сегодняшней программе. когда юные молодые люди делали какие-то достижения в школе, ставили какие-то мечты, мы собирались здесь. Наталья народилася и выросла недалеко от Ялты, у селища Кореїз. У той час, как другие люди приезжали до Крыму насолоджуватися життям, Наталья это життя марнувала. Мама не могла уследить просто. Она должна была работать, зарабатывать деньги для того, чтобы нам с ней жить и существовать, а я была предоставлена улица В нашем дворе тоже было много молодых людей, которые уже что-то употребляли, что-то курили, что-то кололи. Саме у своєму подвір'ї 15-річна Наталя зустріла перше кохання – Вадима. Он был старше за Наталку на 7 років, и девушка не могла и дня прожить без своего Ромео. Это был парень с нашего двора. Как мне казалось, самый лучший, самый модный, самый э, красивый. И он, естественно, употреблял наркотики. Я поначалу была, конечно, противницей, потому что я видела все это, как они проводят время. Але, як відомо, погані товариства псують добрі звичаї. З Наталою так и сталося. Одного разу вона зважилася и разом із подругою спробувала наркотик. И этот же молодой человек, когда увидел нас, меня, в частности, что мы тоже уже под кайфом, будем так это называть, он был, конечно, потрясен очень сильно, что все-таки то влияние, то, что они делали, и повлияло на нас. Наталка ставилася эту наркотику, як до, до гри, и была уверена, что в будь-який момент сможет остановиться. Але, выпадковая находка вщент зруйнувала эту иллюзию. Мы все вместе шли гуляли по набережной нашего любимого города Ялты и нашли 100 долларов. На то время довольно большие деньги. Ми сразу на всі ті 100 доларів купили мішок макової соломки. Відтепер замість школи Наталка поспішала на місцеве кладовище до своїх дорослих друзів. Здесь было место встречи наркоманів, людей, які крали, воровали. Багато хто з тих, з ким Наталя проводила час на кладовищі, померли, так і не доживши до свого повноліття. расскажу вам одну историю, связанную лично с моим другом. Он пришел сюда для того, чтобы приготовить себе очередную дозу. И это оказалось его последней дозой и последним дыханием в его жизни. Компания Наташи занималась грабежами. Добывала деньги на очередную дозу. Чтобы избежать тюрьмы, Вадиму пришлось уехать к своей матери в Мурманск. Наташа не раздумывая, рванула за ним. Вот только мне дали паспорт в 16 лет, я сказала маме, все, я теперь взрослая, и я принимаю решение самостоятельно. В буквальном смысле слова, мама практически ложилась под порогом, а я переступила. Очень цинично и расчетливо переступила через маму. Наталья покидала свой будинок из сгорьована мать без будь-якого жалю. У той момент вона була впевнена — на новому місці поруч із коханою людиною в неї почнеться нове життя. Як тільки я приїхала до нього, мене ждало ще більше наркотичних средств, тут, в Ялті. Перепробували все, що тільки можна було. Настала та фаза, коли наркотик припинив приносити задоволення. Без него просто стало неможливо жить. Мы унесли все дорогие вещи, которые были в квартире. Мы унесли все золото, которое было у мамы в квартире. Наша жизнь превратилась действительно в кошмар. То есть мы могли сегодня быть, как нам казалось, на коне с килограммом героина. А на следующий день, когда это все заканчивалось, или там спустя месяц, мы могли проснуться в квартире, где остаются голые стены. У 16 в Наталью впервые затримали за сберегание наркотиков. Меня когда привезли, я, ну, на вид я девочка еще, которая должна учиться в школе. И просто следователь, когда смотрел на меня, он просто меня пожалел на тот момент. Он говорит, у меня точно такая же дочь. И говорит мне просто жалко, как бы и обидно, если ты сейчас в этом возрасте поедешь на лесоповал. Через три дня дівчину было звільнено под ответственность. Наталка пробовала скористатися этим шансом, та зав'язати с наркотиком. Пытались закрываться в собственном доме, замещать это может быть какими-то таблетками или медикаментозно пытались как-то прокапать. Но все людские усилия были марни. Наркотики Кераниша руйнула в життя девчины. Об отношениях как мужчины и женщины или любимого и любимой мы забыли вообще. Потому что э, наркотик замещает все. Абсолютно. У нас э, перестали быть какой-то интерес друг к другу. Перестал быть. Мы были просто напарниками в том, что мы крутимся возле наркотика. Несмотря на отчаянное положение Девушка надеялась еще что-то изменить. Она приняла решение вернуться обратно в Ялту. Она даже не догадывалась, чем обернется для нее это возвращение. Именно в Ялте Наташу впервые судили за кражу и приговорили к двум годам лишения свободы. И мне казалось тогда, что вот это моя судьба, что уже другого не дано, и я... Буду просто похожими на этих женщин, як мені казалось, що вот я, це вот моя судьба, і то що вокруг мене це є составляющая меня. Можливо, ви, як і наша героїня, думаєте, це моя доля і кращого не буде ніколи. Можливо, ви бачите, як ваші близькі гублять себе, а ви не знаєте, як їм допомогти. А може, ви намагаєтеся все змінити, але знову і знову зазнаєте поразки. Не впадайте в отчий. Зателефонуйте нам просто зараз, щоб отримати необхідну допомогу. Скористайтеся шансом змінити своє життя на 180 градусів. Наташе было 18, когда она впервые попала в тюрьму, а в 25 за ее плечами уже было 5 судимостей и никакой надежды впереди. Я пыталась куда-то устроиться, но к великому сожалению, наверное, посложен список, тот, который уже был за мной, да, он не давал мне как бы реализовать себя. Это первое. Второе, была позиция такая, что все обязательно мне должны. За что непонятно, почему тоже непонятно, но обязательно мне все должны. Никогда ни под кого не подчинялась, и вся моя работа заканчивалась первый день. Такими провальними були спроби покінчити з наркотиком. Старі приятелі не давали Наташі забути про її залежність, але остаточно дівчину зломила звістка з далекого холодного Мурманську у стані наркотичного чаду. Її Вадим наклав на себе руки. Він повісився вдома в ванні на змій Це Та була дуже страшна смерть, тому що він вже не виділ виходу. Не знал, как ему дальше жить в жизни. И он действительно совершил этот страшный акт. Я чувствовала пустоту и думала, что меня ждет то же самое. Я начала убиваться очень сильно, очень много. Уже превратилась действительно в конченую наркоманку. Это было видно и по внешнему виду, и как бы вообще. Я понимала, что в этой жизни я его уже не смогу состояться. Я в этой жизни уже не смогу никогда зарекомендовать себя. Я не смогу никогда ничего достичь. И на тот момент я уже думала, все что угодно, лишь бы только не жить. Когда умирает последняя надежда, умирает и желание жить. Поднявшись в горы, подальше от людей, Наташа приняла решение уйти из жизни. Зділав останній золотой укол. Я хотіла этой життя. Бажаючи покінчити зі своїм нікчемним життям, дівчина без жодних вагань і жалю ввела собі смертельну дозу. чудным образом просто Бог дал мне жизнь и дыхание обратно. Большая доза наркотиков дала очень сильно на зрение, дала на разум, потому что ну, в сильном тумане, в таком очень большом тумане. А я не видела абсолютно ничего, я шла только на звуки, как я шла, я не видела перед собой ни одного дерева, не видела перед собой ни одного камня. Я где-то могла падать, катиться. В общем, я когда вышла на дорогу, я была как будто меня тигры поймали и разыдрали. Одежда, внешний вид вся в царапинах. С тієї знаковой для неї Наталья повернулась додому живою. И это было только початком чудес. Незабаром до будинку Наталі и ее мамы прийшла необычная гостья. Это была девушка, которая ходила в церковь, евангельскую церковь. Когда мы услышали о том, что есть Бог, который может помочь, это был как спасательный круг. Мы просто сидели на кухне и плакали, осознавая свое бессилие, осознавая э, горе то, которое было у нас. Это была точка отчета новой жизни, начало поворота на 180 градусов. И э, я действительно очень явно понимала, что Бог это есть тот, который может мне раскрыть меня по-новому, оживить меня, воскресить меня из того состояния, из того, что было со мной. Когда я покаялась в воскресенье на служение, это было очень осознанно. Это был такой шаг, что Бог меня действительно очищает изнутри, что вся та грязь, которая была, она уходит. И у меня было очень хорошее настроение. Я радовалась этому дню. Але наступного дня радость Наталки не иначе выпарывалась все, та же химическая зависимость, она давала о себе знать. И я, конечно, не зная и не понимая того, побежала опять на притон. И когда я снова укололась, у меня было огромное чувство сожаления о том, что я это совершила снова. Наталка уже понимала, что самостоятельно впоратися не сможет. Она звернулася за допомогою до той самой верующей девчины, которая в ему сама была наркоманкой. И тогда эта сестра из церкви, она забрала меня к себе жить. И, конечно, великая благодарность ей за это, что она делилась своей жилплощадью, своим хлебом и то, что было у нее вместе со мной. Состояние было кошмарное. Когда ко мне попала домой, ну, вот я все время переживала, что сейчас ночью начнется кумар. Я была ну, готова, что сейчас буду оказывать ей медицинскую помощь. Потому что общество ставило на нас только крест. А те люди в лице нашего пастыря и в лице всех тех, кто был в церкви, они приняли, приняли нас такими, какие мы есть, со всем нашим послужным списком. И мы видели, что Бог, Он приходит к таким отверженным людям. И Он принимает буквально каждого человека, который сможет и хочет обратиться к Нему. И на этом началась строиться наша новая жизнь. Жизнь с Богом. Незабаром новое життя Натали поддалось серьезному выпробованию был такой случай, что мне надо было поехать домой, взять там кое-какие вещи. И передо мной вырос просто как гриб-барыга, которого я знала, с которым я тут общалась очень много лет. И он меня зовет. Наташа, иди сюда. Иду к нему и говорю, Бог, если ты есть, очень явно, дай мне сейчас свои силы. Моей силы нет. И я равняюсь с ним, один, лицом к лицу. Я ему говорю, что меня больше нет для этого. Я умерла для этого. Бог подарил мне свободу. Больше никогда меня не ищите. Никогда не предлагайте мне это. Я умерла для греха. И Бог дал мне эту силу. Я приехала, я до потолка просто прыгала от радости, что Бог дал мне эту силу. Наташа повністю позбавилася наркотичної залежності. Після закінчення вечірньої школи вона вступила до Кримського гуманітарного інституту, паралельно закінчила курси перукарів, втіливши нарешті дитячу мрію. Наталія Кушнірук неодноразово ставала призером міжнародних фестивалів перукарського мистецтва. І тоді Бог дуже тихим голосом проговорив, мій тобі подарунок". Рядом зі мною стізалися люди, які закінчили серйозні академії. Искусства, которые вкладывали вкладали дуже много в своє образование, в свої достижения. Але Бог вибрав мене сьогодні. Наталія активний громадський діяч, лідер організації час, прийшов у місті Ялте. Вона затребувана як професіонал і людина, що може допомогти іншим. Ми сьогодні можемо бути вистребувані для тих людей, які то були відвержені. А також здеснилась еще одна мрия девчины, про мецну и люблячу родину. Я ее настолько сильно люблю. Очень-очень сильно. Я не видел красивее девушки, красивее внешне и внутреннее, чем моя Наташа. Сегодня я могу с уверенностью сказать, что я самый счастливый человек. Потому что все развалины, которые были, Бог их собрал в огромный замок замок, в котором я есть королева, <laughs> и мой супруг есть король. И, конечно же, во главе стоит наш Иисус, наш Господь. Благодаря Богу, наша героиня поднялась с самого дна и полностью изменила свою жизнь. Это возможно и для вас. Если вы нуждаетесь в переменах, если ваша жизнь летит в пропасть и некому помочь, позвоните нам прямо сейчас. Мы хотим поддержать вас. Позвольте Богу помочь вам совершить поворот на 180 градусов. Инкулы життя загоняет людину у глухий кут, и нема тікати. Я себя все время чувствовала какой-то, ну, как никому не нужно. Жахи, муки та Яким чином людині позбавитись цього? Я понимала, что я в этой семье не просто нелюбима, а меня ненавидят. Реальная история протистояння. Жити чи выживати?